Вітаю вас, шановні добродії, вітаю вас, шановні земляки. Без особых преамбул хочу сразу же представить сегодня собеседника. Не хочу задалживать у вас, Николай Николаевич, ни одной секунды э, ваших мыслей. Поэтому Николай Николаевич Загоруйко, депутат Донецкого областного совета, ну а в областном совете председатель комиссии. Комиссия называется по административному, территориальному, ну, территориальному устройству да. и региональному Различие. развитию. Правильно. Так. Да. Ну, добрый есть, вечер. Добрый вечер. То есть вот от этой комиссии зависит вот все реформы, скажем так. Но ну, территориальная в первую очередь. Ну и развитие наше региональное, так ведь? Ой, к сожалению, не так. Не так? У нас суперцентрализованная держава. Угу. К сожалению, мы все живем по законам, которые делаются в Киеве и которые, к сожалению, в этом плане выстраивают механизм работы на само государство. Мы вот помните в той аббревиатуре, когда не государство для человека, а человек для государства. Мы, к сожалению, не есть. Законы формируются в Киеве, бюджет формируется в Киеве, правила игры формируются в Киеве и местного самоуправления, если говорить честно и открыто, в Украине нет. Угу. Оно есть, оно прописано. Теоретически у него есть какие-то возможности. На бумаге. На бумаге. На законах. Ну, нет, в законах, может быть, даже в законах, но не в механизмах реализации. Вот. Угу. И как результат, мы так и живем. Угу. Если мы возьмем 23-24 года нашей украинской развития, то получается, ситуация очень простая. Польша за этот период, в который мы ездили, бедная нищая в 90-х годах, вдруг стала сегодня самодостаточным. Игроком и на мировой линии, и с высоким уровнем качества жизни для жителей. А мы в поисках? Э... В поисках, или в движении э, вспять, или в топтании на месте? Вот как, как, как сказал Высоцкий, бег на месте – общее укрепляющее. Не могу сказать. Uh -huh. Мы на месте или вспять, э, ну явно uh -huh. быть, но явно не вперед. Может быть, в бок куда-то, но явно не вперед. А как же оно тогда получается, Николай Николаевич? Ну, э, вы, э, можно сказать, весь мир объездили, посмотрели. да. То есть, собирая да. бесценный опыт или ценнейший опыт, да, и не удается. Почему? Вот. Смотрите, ну я не только объездил. Mm. Я в этом плане командный игрок. Ну, я за, понимаю, что не За такой, 4 года, последние года, более 100 представителей территориальных громад, это главы сельсоветов, райсоветов, мэра городов, заместители Девять депутатов областного совета, ни одна комиссия ни разу за границу не ездила. У нас выстроена схема, при которой не получили стажировки не менее недели, но не более трех недель за рубежом. Это Париж, Страсбург, Брюссель, Познань, это Варшава, это Люблин. Ну, что-то, может быть, забыл то есть э, создан интеллектуальный потенциал создана э, критическая масса руководителей э, местного самоуправления которые готовы сегодня на реформы и которые я думаю mm -hmm. что с успехом их реализуют то Они, есть повосхищались приехали рассказали хочется как но не получается даже это не только получается. хочется и знаем как мы знаем какой будет результат мы mm -hmm. готовы это морально психологически готовы к этой непростой борьбе за э, счастливое будущее территориальной громады. но механизма этого нет в государстве. Mm -hmm. Я давайте вам скажу, э, я это уже, правда, говорил, за время независимости Украины э, государство пыталось провести 18 раз э, реформу местного самоуправления. И все на месте. Вся проблема в том, что есть город Киев, куда поступает весь бюджет, и он с ними расстаться никак не может. Mm -hmm. Поэтому получается вся проблема в отсутствии местного самоуправления. И как результат, давайте я назову. Польша 1200 долларов заработная плата в месяц, Украина 340, рядом Россия 8, 370, а в России 840. Mm -hmm. Мы в яме. Заработная плата ⁇ это и покупательная способность, это уровень жизни, это качество жизни. Это миграционное настроение молодежи, которые смотрит, здесь они реализоваться не смогут, что они в этом плане ищут механизм, куда уехать и как уехать. Mm -hmm. Поэтому ежедневно 7 миллионов украинцев где-то каждый день где-то работают. Когда 3,5, когда до 7 Понятно. миллионов украинцев. Но с Польшей э, сравниваем не случайно, потому что ну, ближайший сосед. Не только ближайший сосед. Если все реформы э, местного самоуправления э, наши выстроены как бы хотелось, что нужно делать, надо брать опыт Польши. Мы mm -hmm. стояли на одной площадочке. Россия федеративное устройство, Россия супербогатая э, страна с природными ресурсами, в России, ну, несколько другой э, механизм. Нефти, долларов много, да, и это, да. в общем, определяет А много. вот реальные реформы, mm -hmm. которые для нас понятны, это, конечно, Польша. Притом в Польше можно копировать все. Кстати, хотел бы сказать такую маленькую ремарку. В Польше Реформа местного самоуправления это реформа успеха. В Украине реформа местного самоуправления это, как бы сказать, периоды позора. Подробно mm -hmm. как назовешь. Ну, если говорить о реформах, то ни одна из декларированных, в общем-то, к успеху не привела. А right. они не проводились. Они вот. обозначались, они в этом плане пропагандировались. И когда доходил реальный механизм. Но они, как бы сказать, спускались на тормозах, выпускали пар из народа. И, к сожалению, и до сегодняшнего дня это вот, как бы, механизм этот, к сожалению, существует. Ну, сейчас все больше, или в основном говорится о реформе местного самоуправления. Насколько я понимаю, что это потому, что это вот фундамент, это основа всего, да, строительства уровень, страны вообще. Уровень да? и качество жизни... Людей зависит от той территориальной местности, где они проживают. Угу. В село какая-то Кацапетовка уровень жизни зависит от чего? От дорог, канализации, водопровод, ночью освещения, больницы, детский садик, школы и так далее и подобное. Если этого нет, угу. тогда уровня жизни есть там? Нет. Конечно, он пытается переехать в городе. Конечно. Также город в этом плане пересыщается, но в селе есть здания, есть помещения, есть... Родители оставленный дом, есть кладбище, то есть история mm -hmm. какая-то, в этом плане. Человек бросает это все в селе, ну, бесперспективно. Едет куда-то в город. И в этом идет в одной стране пересещение. Приехал потом в город. Ну, как бы тоже, разные <coughs> города бывают. Едет в более крупный город, тоже как-то не тот. И потом глаза mm -hmm. открываются и едет за рубеж. Ну, вот, коль скоро вы э, о селе сказали. Да. Ну, мы же знаем, в каком состоянии наши села сейчас находятся. Может быть, поэтому речь идет о том, что. Укрупнять нужно а вот села, и тогда, в общем, будет жить Давайте им легче в скажу, как это сделать. Как? Э, у нас налог заработной платы платится куда? По месту регистрации предприятия. Предприятие вот. Предприятие зарегистрировано в Киеве. Куда пойдут налоги? В Киеве. Безусловно. А вот если бы налоги платились как Польше, по месту проживания, я отвечу, говорю: у вас 1000 гривен заработная плата. Я там отключен, говорю, 32% пенсионного собрания. Чтобы, чтобы легче было сказать, да, да, как угадал, <как> как чтобы легче вы угадали, было сказать. Да. Эти да. налоги должны идти по месту проживания. Тогда председатель да, Сельского да. поселкового совета будет знать, что к вам, как относиться, у вас высокая заработная плата, вы на свою зарплату зайдете в магазин, купите продукты питания, значит, магазин уже нужен будет. Будет товар, все шире и шире. Но на эти деньги, которые вы заплатите в сельский поселковый совет, куда он них денет? На водопровод, на канализацию, на ночь освещение, на дорогу. То есть налоги должны платиться по месту по месту образования, по месту формирования добавочной э, стоимости, по месту формирования НДС, по месту, э, где проживает человек. Если э, в, городе, в городе находится... Предприятия налоги туда могут идти с предприятия, а вот налоги по заработной плате должны возвращаться туда, где человек живет. И тогда территориальная ага. громада будет тогда развиваться. Пример. Я поняла. А если вот смотрите в этом же селе, да, вот ну, нужно бизнес развивать, да? проблем нет. И в соседнем село, селе селе бизнес проблемы. по пошиву по там туфель, например. Кто должен вот, определять, какой же все-таки бизнес должен рынок. быть, чтобы. Рынок всегда рынок, определяет mm -hmm. рынок. Если создаются условия, если есть помещение, если есть водопровод, небольшая плата за землю, невысокая зарплата в селах, то там бизнес будет развиваться. Если создать нормальные конкурентоспособные условия для всех, то бизнес придет туда, где хуже условия, где ниже заработная плата. Вы же понимаете, что в городе Киеве, наверное, за 5 тысяч гривен вы не найдете, наверное, сотрудника. Наверное, я думаю. А в селе, опять же, приведем только же Кацапетовку, за ну тысячу да. гривен придет масса людей. Вот когда провелась пенсионная реформа, Часть женщин обрадовались, что до 60 лет. Почему? Их выгоняли с госслужбы, потому что, ну, как бы сказать, 55 лет выходи. Она говорит: да я только стала, вот, как бы сказать, хорошо ориентироваться. У меня уже нет детей. Я уже могу как бы радоваться внукам. У женщина современная в 55 да. лет далеко. Да. Не, К, не, ей хочется же, ходить на работу. Конечно. И совсем это другая не ситуация не в селе. Она говорит, 55 лет. А где я найду работу? Меня выгоняют уже 52 два года. И получается разное. Для одной и той же ситуации совершенно разные потребности. Uh -huh. Поэтому реформа, я считаю, несправедливая прошла, которая пенсионная. Она не дала шанс равный всем. В чем ситуация? Она всех уравняла. Но высокий шанс для территорий, которые, грубо говоря, депрессивные, если бы было местное суправление, получить быстрое развитие, чем для uh -huh. тех территорий, которые хорошо развиты. Как не парадоксально. Яркий есть, пример Польши. То есть я правильно вас поняла, может быть, зрители сейчас думают, многие женщины, что отменят вот этого возраст. Этого я не знаю. Это Вы есть не, депутаты не, Верховного да. Совета, ну, это к ним надо обращаться. Да. Есть mm. масса. Ну. ну хорошо, Николай Николаевич. Вот о территориальных громадах мы много с вами mm. говорили, и вот тот проект, в котором работала Донецкая область в Добропольском районе и так далее. Вы скажите, к лучшему что-то там изменилось вот, точечно, в, принципе, в да, меру возможностей. Да. Смотрите, какая ситуация. Очень все просто. У нас были проекты, программа развития Организации Объединенных Наций. Мы привлекли, мы с ними работали, и нам дали определенную сумму денег. Мы работаем с поляками. Поляки нам дают деньги на обучающие семинары, на моделирование ситуации в этом плане. Потом люди сами находят выход. У нас есть мини-гранты, как мы их иногда называем uh -huh, uh -huh. в областном совете. Хотелось бы привести пример. Если территориальная громада, село какое-то, опять же, назовем это uh -huh. вложила свои тысячу гривен детский садик, может быть, окна поменяла, может быть, в этом плане... То есть она настолько чепетильно, тщательно отбирает, куда нужны эти деньги, то эти тысячи гривен оборачиваются на период, на 5, на 10, на период развития, как 10 тысяч гривен. А если дать бюджетных тысячу гривен, то их, как бы сказать, реализуют не знаю как, будем честно сказать, И эффективность их как 100 гривен. То есть одни и те же деньги, но вложенные с участием территориальной громады, в заинтересованности, обдуманные и сами свои добавят, в бережливости, это одни деньги. И да, вот, но мне доводилось быть в да, Добропольском районе, как говорят, И мертвые да. деньги, которые Конечно. с Киева, в этом плане, их надо быстро усвоить. А потом казначейство не даст, и в этом плане не платят. А потом еще какие-то проблемы. А потом коррупция, за которую у нас все говорят. И эти деньги как бы резко обесценятся. Mm -hmm. Местное самоуправление – это основа развития территориальной громады. Mm -hmm. Нет местного самоуправления, что у нас есть. И мы видим то, что мы сейчас видим. Нужны энергичные люди, которые, в общем, кто-то... должен... Система раз. А второе, если в селе есть такой энергичный заводной человек, который скажет, люди, давайте организуем... Часто выезжают. Им легче заводному и активному энергетику такую большому. Им легче выехать и на тех уже имеющихся условиях себя реализовать. Вот это как раз недостаток отсутствия местного самоуправления. Если бы было да. местное управления, этому бы человеку активному легче было бы себя реализовать в той территориальной громаде, где он находится. Не только легче, это даже не только получение прибыли, это и уважение, это статус, это в этом плане формирование команды. Это интереснее жить, даже так можно сказать Конечно, Ну вот мы говорили о том, что топчемся на месте. Как-то вот неуверенно себя чувствуют люди и старшего поколения. Старшее передает эту неуверенность так сказать, детям, потом внукам, чувство и вот поэтому тревоги, да, часто, да, чувство тревоги, и, наверное, вот в этом еще беда. Оно же откуда-то возникло, базис, ага. базис тревоги в том, что они видят перспективы, четкая понятная перспективы. Угу. Ну вот то, что происходит сейчас, Николай Николаевич, вот события, которые в Украине сейчас, они ведь, ну и всегда события, они формируют наше сознание, так ведь? Не только сознание. Угу. И сознание подкорку формирует. Ага. То есть многие воспринимаются на уровне подкорки. То есть мы, если видим э, на Майдане, живут беркут. Угу. Если мы на Майдане видим, что стреляют, убивают, у нас чувство тревоги. Мы начинаем беспокоиться за свою жизнь. Это первое, за жизнь родственников, друзей, знакомых. Мы видим нестабильную ситуацию в стране. Мы думаем, что в этой как-то как надо от этого ограживаться, От зла, от беспредела, от ненависти надо как-то отгородиться. Мы начинаем все в своем мерке жить в этом плане. В современном обществе это неправильно. Наоборот, границы рушатся, надо раскрываться. А ситуация заставляет жить по-другому. Ну, все чаще говорят о том, что вот сознанием, в общем-то, манипулируют. Конечно. Нет. Конечно, к сожалению, да. И Давайте я вам скажу. Я примеры, давал, да. не, недавно нет. давал интервью первому национальному французскому телевидению и мы журналистам уже закончили разговор они с удивлением когда у них была информация только с киева а потом они начали объезжать после вот этой очередной цветной революции начали объезжать регионы это буквально было перед отделом э э э э э и уходом крыма э состав украины -М. буквально за несколько было дней и вот при этом разговоре был такой вот, как бы момент вы знаете, я вот с удивлением смотрю, у вас, когда телевидение, вот я говорю, не скрывайте. У нас они не являются объективными. Это не журналисты, это, к сожалению, пропагандисты. Они выстраивают схему. Обвиняют российскую страну. Да, это есть. Но у нас такая же ситуация. То есть, получается, мы сейчас с вами вот... Живем в вакууме здесь. информационного, честного пространства. Ага. Но я с... имею в виду, вот мы в эфире сейчас с вами. Нет, вот смотрите... Мы пропагандисты, Нет, да? смотрите, не один. Смотрите, у нас, если мы пропагандируем, мы пропагандируем ну, новое качество жизни, где человек конечно. может найти себя, реализовать. Конечно. Где может быть увидеть будущего. А вот политические программы часто у нас... Я скажу, я очень хорошего мнения о Юнионе, а наша это Аркадия Донбасс. То есть, местное, региональное телевидение виднее, как правило, не завязаны в грязной политике. Они завязаны в тех проблемах, которые есть на этой территории. Они более чисты, более откровенны. Поэтому я бы рекомендовал бы, в принципе, населению смотреть местные телевизионные проекты и Я понимаю, почему вот податливые мы вот на эту манипуляцию. Называется вообще интересное сейчас выражение понтозависимы. Понтозависимые. Понтозависимые, да. То mm -hmm. есть часто в этом плане это бренды, которые мы не можем объяснить, не можем сформироваться. Мы это не понимаем, но чувствуем, что как бы это новое. А новое – это перспектива. И мы к нему пытаемся каким-то образом морально, может быть, даже интеллектуально прижиться. И я сейчас... поняла. Но, в общем, примером манипуляции можно привести очень С много. К сожалению, да. Я не хочу... Мало да. примеров не манипуляции. Да. Вот да. эта ситуация. Да, я не хочу сказать о том, что... Вот то, о чем мы сейчас с вами будем говорить. Я уверена, что людям это, нашим Нет, зрителям мы это с вами интересно. Говорим откровенно, Откровенно, конечно. Да, абсолютно это будет, это будет правильно. Конечно. Потому что вот сейчас модная тема. Вот догадайтесь, из трех раз какая. Но ну, вы знаете точно. Точно, я знаю, что самая модная тема это является федеративное устройство государства или унитарное. Часть людей бездумно говорит, что унитарная держава это лучший вариант. Ну вот об этом хотела вас и спросить. Проблема Унитарное, федеративное. Люди заблудились уже, наверное. Думают, что же все-таки, вот когда говорит человек: Я за федеративное устройство, и оглядывается, думаешь, господи. Ну, потому может, что там... идет же пресс сейчас. Потому что думаешь, а как же? А и унитарное. Не... Человек угу. не имеет права. Ну давайте высказать. за и против. да. Угу. Давайте не скажем не за и против. А как? Унитарное государство так. и федеративное устройство. Да. Почему многие люди на подкорке приветствуют федеративное устройство Украины. Они видят Германию успешную, они видят более успешную Россию. Мы вышли с одного, как бы сказать, социума, с одной площадочки, и у них зарплата в два с половиной раза выше. Это второй. Они видят Соединенные Штаты, ГИМОН в этом плане. Конечно, там они читают в интернете, что, по-моему, там 10% всех федеративных государств в мире дают 80% валового продукта. И они думают, что ага, мы станем федеративным, станем жить лучше. Они видят унитарные. Там, где есть унитарное государство, там есть очень высокая коррупция. И теперь давайте разберем плюсы и минусы так. унитарной и федеративного устройства государства. Скажите, возможно ли было в федеративном устройстве такое явление, как вот мы видели у Януковича, и золотые буханцы, и у министра там куски золота в этом плане, и, как это называется, наворованные миллиарды. Возможно было ли это федеративно? Скажу нет, невозможно. Вот это сразу первый минус так. Федер... Mm -hmm. унитарного державы. То есть что такое унитарное? Когда все абсолютно сходится наверх в виде пирамиды со всех сторон сходится. Денежные потоки отсюда, управленческие потоки сюда уходят, властные отсюда. Формируется коррупция чаще всего на верхнем уровне, mm -hmm. на местном уровне что там гаишник возьмет или врач возьмет, ну можно как бы, ну ладно взяли, осудили, пальчиком погрозили, ну ни на что не влияет. Вот так коррупция очень страшна. Вторая ситуация с ней без толку бороться. Коррупция прописана в законодательстве. Вот я вам приведу пример, вы точно согласитесь. Кто продавал дом или покупал. Итак, в 2012 году вы могли пойти в БТИ, с БТИ вы зашли к нотариусу, там в БТИ заплатили 200, 200 гривен заплатили у нотариуса, и все, 400 гривен вы получили документы. Наверное, была коррупция. Дали 100 гривен нотариусу. Наверное, ну, дали быстрее его. Наверное. Бы, да. Но это будет 500-600 гривен. Так. Теперь сделали очень правильное решение, шикарнейшее сделали. Э -э регистрация прав собственности. Uh -huh. Кажется, должно быть быстрее. Чем это кончилось? Пока вы дойдете до регистратора, вы должны объединить 9 или 10 организаций. И вам сказать, так у регистратора там копейки стоят 900 гривен. Подождите, 900 гривен. Ну, я до регистратора делал все вместе за 600. А теперь обязательно оценка нужно делать. Вторая ситуация. БТИ не нужно, но без него вы ничего не оформите. Назнимайте другого БТИшника. Если в том БТИ документы хранились в одной и той же громаде, и вы могли через 10 лет прийти в это БТИ и найти свои документы, то этих частников, где вы его будете искать потом? И в конце концов, потом идете к нотариусу, а нотарии увеличили сумму в 10-15 раз. Если раньше было 200-300 гривен на форме, сейчас пойдите 15-2-3 тысячи гривен за оформление договора. То есть прописана вот эта вся система регистрации прав собственности на каком-то уровне, который для людей, кроме обременения финансовых, массу потери времени, второй непонятная схема и потом, ну, честно будем говорить, безответственная, по следующим да, да. никакой нет. Угу вот оно где прописано? Там, на уровне закона. И половина у нас коррупции в виде законодательства скрытого, ее же не видно. Если бы видим, мы бы там бы протестовали. Оно есть. И часто mm -hmm. к нам опускаются сюда законы, которые, к сожалению, потом в жизни, в реализации, они только усложняют жизнь и увеличивают расходы, на которые там требуются. Но теперь давайте честно сказать. Теперь коммунитарный возвратимся. Да. Нет, давайте еще один, если давайте, позволите. Да. Да. А субъекты Федерации, вот, ну если брать вот Украину, э, вот, давайте, да, это вот мы, как на, это... Мы нашли отрицательный момент, положительный какой есть момент угу. э, унитарной державе. В принципе, можно принять решение, как знаете, как в войне, как в армии, э, мобилизовать весь ресурс государства на решение каких-то проблем. Угу. И в краткосрочной перспективе унитарная держава, я думаю, что это очень правильный, вот хороший вариант. То есть в чистом виде унитарная держава, как у нас, я не думаю, что она является конкурентоспособной. И мы это доказываем каждый день, что мы не конкурентоспособны в мире. После советской власти нам что оставили? Мы входили в шестерку самых развитых стран мира по космосу. Мы проектировали, строили и эксплуатировали космические корабли. По самолетостроению, по танкостроению, авианосцы мы строили и так далее, и так далее. Сейчас мы это делаем? Нет. Это результат унитарной державы? Результат. То есть есть минусы, есть плюсы. Но в краткосрочной перспективе, если надо мобилизовать весь человеческий ресурс всю страну, конечно, унитарно очень хорошо. Федеративное устройство. Как говорится, все разбежались по своим там, квартиркам или как на этом плане. Да, это есть минус, это реальный минус. Но есть плюс. И этот плюс достаточно довольно-таки очень сильный. Люди на месте знают, что, что для них важно. Вы в своей семье знаете, что вы сегодня купите колбасу и сыр. Mm -hmm. И подождете с кофтой, с рубашкой или там с чем-то. А завтра вы ткаетесь от колбасы сыра, но зато вы завтра купите там любимому мужу своему галстук. То mm -hmm. есть вы приоритеты выстраиваете. Это плюс в федеративном устройстве. А вот в сегодняшней жизни, давайте, а то я боюсь, что это мы и так затянемся. Что бы в сегодняшней ну, да. жизни я бы сделал? Это, да. Я бы оставил унитарное государство как основу. Так. Рассказав все минусы. Выступал бы по телевидению, показывал документы из минусы. И эти минусы пытался бы и вычеркивать. Первый минус, который можно вычеркнуть. Это провести децентрализацию власти, то есть больше полномочий дать на местах. Конкретный пример: сегодня есть облсполком, облсовет, извините, и обладминистрация. И в администрации есть все полномочия, как бы исполнительного комитета. Неправильная эта ситуация. Должен быть облсполком, облсовет, облсовет. облсполком и обладминистрация. Честно сказать, мне решили надо сократить. Я бы ее оставил, на моем мнении. Но работалось бы 20-30 человек, может быть 50, но не 1170, как сейчас. Это первый вопрос. Что, то есть децентрализация. Я бы массу полномочий передал на самый нижний уровень, на села, на районы. А вот рай администрация вообще не нужна. Конечно, в децентрализации власти резко возникнет потребность укрупнения территориальных громад, их стать самодостаточными. И при этом условии развивалось бы межмуниципальное сотрудничество, региональные договора так далее, и так далее, и так далее. Подобное. То есть мы, мы уменьшили минусы унитарного, держа, унитарного государства, ну, как бы сказать, на, на, в разы. Второй вариант обязательные условия. Должна быть децентрализация власти, должна быть подкреплена формированием бюджета снизу вверх. Мы с вами говорили, да. зарплата должна оставаться в налог, там, где человек проживает. И тогда представитель сельского поселкового совета, мэр города знает, что у меня проживает Петровый, гляньте, сколько мне платят денег, а мы на них построим там больницы, там детские садики отремонтируем, там спортивные площадки, бассейны и так далее. И так далее и То есть формирование бюджета снизу вверх является обязательным условием дополнения децентрализации. Отдельно они не работают. Третьим обязательным условием – формирование гражданского общества. Это когда граждане территориальной громады могут контролировать, имеют механизм контроля и расходование денег, и принятия программ той э -э территориальной громады, руководство, где она проживает. Без гражданского общества, честно сказать, эти два будут иметь те же самые коррупционные риски, которые мы имеем в унитарной державе. И четвертое – обязательное условие. Хотим мы это или не хотим. Это местная демократия. Что такое местная демократия? Это мнение человека или группы людей, которые обязаны услышать власть. Слышите, я говорю, обязаны. Обязано. Есть Обязано. механизм, при котором она 100% услышит, и есть обратная связь, что она скажет по этому поводу что-то. И тогда вот, э, унитарная держава становится удобоваримой, становится высококонкурентной средой для самореализации каждого отдельного человека и ну, территориальной громады и общества в целом. Вот мы, как бы эти минусы, убрали. Если бы мы стали бы сейчас федеративным устройством, ну, буду говорить вам откровенно, это невозможно. Не, не, Кто-то должен за это заплатить, это огромнейшее деньги. Мы не можем повторить экономическую модель федеративного устройства э, Германии, потому что они к этому шли многие десятки лет. Это менталитет, это психология, которая развивалась не одно десятилетие. Поэтому о федерации надо говорить. Федерацию надо в этом плане. То есть мы сейчас не можем, потому что у не нас сможем. период того. Вот в остаться, режиме военном накопании. Остаться но так, убрать ага. у него вот эти все негативные стороны. А сколько пройдет времени Если Кто это понимает, давайте, кроме Николая Николаевича Загоруйко? Вот так, так доходит это до, все понятно, доходит да? до Киева, а там так. все люди смотрят, сидит Министерство финансов, экономики, и так далее, и так далее, подобное. Они что, что-то везде не будет? В чем смысл? Сегодня можно проводить. Пошагово можно проводить формирование бюджета снизу вверх. Приведу самый вам простой пример. Донецкая область на всей Украине дает 36% выбросов в атмосферу. 36%. А с экологических денег нам остаются там копейки. Значит, 100% экологических денег, которые собираются в Донецкой области, должны оставаться? В Донецкой, области. Донецкой области. области. Второй пример, 100% на который. Спецводопользование. Шахты берут воду и платят за, за спецводопользование. Потом шахты эту воду в этом плане выбрасывают куда? В балки или в речки. И выбрасывают вместе с большим э, содержанием, я знаю, там, осадков. И речка была такая, она становится мельче, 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 мельче. Как только она менее полуметра в этом плане, она начинает занимать, бродить. Если два метра, это оздоравливающие функция, если полметра, это уже как бы отрава. Должны все 100% оставаться здесь. То есть это можно, власть должна сказать, ребята, мы идем на децентрализацию власти, мы идем на формирование бюджета снизу вверх. В январе мы вам оставляем экологические деньги, в марте или там, я знаю, в июле мы уже вам оставляем спецзадопользование, там в декабре мы вам оставляем такую, и пошагово это все выстраивается. Начинать реформы надо сегодня. Не надо провести реформы в один день и сразу все. Не сделаем, это, это будет очередной обман. Ой, о реформах говорим много-много-много, чтобы кто-то их сделал. А вот, наверное, не, не, начинать с себя. С себя начинать. С себя нужно начинать. Нам нужен был бы час для разговора, потому что, ну, две минуты до конца эфира. Николай Николаевич, ну, вам нужно быстро, вот да. в свою философию, в идеологию, как, ну... Мы активно не работаем, долго. У нас да, целая да. команда людей. То есть для того, чтобы жить по-другому, нужно научиться по-другому мыслить, так ведь. А не жить в мире иллюзий, что вот оно Абсолютно само. Правильно. Разруха там... начинается в голове. Ну, всегда мы цитируем профессора Преображенского, ну, да. Да? да? К сожалению. Ну, и, и, и тем не менее, вот, ну это так. К сожалению. Это да. так. Николай Николаевич, ну о многом хотелось вас спросить. И хотелось спросить, вот что по Крыму вы думаете, но одна минута до конца эфира. Пожелать нам только Пожелайте, нашим да. жителям, нашим телезрителям. Угу. Пожелать все-таки не потерять надежду, шанс на то, что жизнь будет лучше. И приложить хотя бы свою маленькую толику в том, что вот я на своем месте, вот я на своей территории, вот эту жизнь делаю лучше. Это все просто. И убрать мусор, который есть рядом, Конечно. который по улице. Страна большая, но есть страна маленькая это семья, это твой дом, это, это твой, да. Туда, это твой двор, это. Вот да. с этого, наверное. да? да? Ну, и в этом плане, если вас, честно да. сказать, настраиваться на то, mm -hmm. что реформы без нас не могут пройти. Я еще раз повторяю: mm -hmm. более 100 человек у нас в этом плане, 100 руководителей местных телетарьных громад, обучаются или обучились уже в Европе. Мы имеем все-таки шанс, и мы этот шанс пытаемся всеми силами протолкать и надеемся, что все-таки Донбасс это будет высококлассной территорией или средой обитания для жителей. Мы это сделаем, Сделать, если мы будем да. вместе, если мы будем дружны, если мы будем строить нашу свою жизнь, а значит и да. жизнь нашей страны лучше. Спасибо, Николай Николаевич. Мне хочется, знаете, чем завершить нашу программу, поблагодарив вас и зрителям сказать, ну то, что в сложные дни живем, об этом говорим каждый день. И от этого мир вокруг становится каким-то бесцветным и невкусным, я бы так сказала. Где выход, что делать? Ну вот, коллега, коллега, журналист Владимир Познер, я думаю, что меня не заругает за то, что я произнесла эту фамилию. Так вот, он нам, украинцам, советует вот что сделать оставаться людьми дружите друг с другом не позволяйте пропаганде развивать ядовитую риторику дальше голубого экрана телевизора а поскольку два выходных дня я думаю у всех у многих во всяком случае то совет здесь такой Сажайте зерна разума ухаживайте за интеллигентностью и любуйтесь счастьем да, спасибо да, спасибо всего доброго до свидания до свидания